ранее дома написаны. От этого, наверное, следовали. Мы встретимся с тобой во сне. В твоих ладонях обернусь голубкой. Ты бережно прижмешь меня к себе и не отпустишь до утра, а утром, расправив крылья, вольно и легко, я выпорхну в окно, задев крылом гордину. Мне будет и печально, и легко, когда твой дом с рассветом я покину. Легко от счастья, что была твоей, печально, что зовут меня просторы, звенящую распахнутость полей, в танцующую с ветром зелень клена, испив любовь до самого до дна, я воспою тебя в безгрешной глади неба, и небеса провозгласят: жена, никто тебя любимее в мире не был. Можно ли ночью спать, когда хочется смотреть во тьму, признаваясь тебе в любви? Можно ли так ждать, вопреки всем векам и ветрам, возводить свой храм на крови? Можно ли так быть, распиная себя на кресте, оставаться всегда живой? Можно ли горло рвать силой крика, кроша гранит, понимая, что он глухой? Свет как свет, навсегда далек. Ночь как ночь, абсолютно глуха. В яркой белой рубахе сон липнет солью воротника. День как смерть, неизбежен сейчас. Разбежаться по взлетной вверх и обратно в крутом пике, так что камнем да в мокрый снег. Сердце в клетке грудной звонко стучит и бешено, рвет тетиву натянутую и никогда не спит. Против ветра лететь просто, когда безбашенно, когда терять уже нечего, когда лишь выть, петь и падать сквозь облака, без дна, без боли, слезы Бога видеть и разрываться от невместимости. Это только кажется, что ни сил больше нет, ни воли. Это только думается, что осталось только в дом терпимости на постой. Просто падать и жить без дна, без боли. Ускоряться, когда пролетаешь бурю, и медлить в штиль. Это только кажется, что жестоко тебя обманули, выгоняя из рая в жизнь, которую ты не просил. Ну и напоследок все-таки светлое пятно будет. Стихотворение называется «Август», но оно о мае. Сейчас поймете, почему. Там в конце все становится ясно. Сегодня август. Опять нелепость. Истерто лето зеленым ветром. Стучит дождями былая нежность по крепким ветрам, веткам зеленых кедров. Раскинув руки, расправив плечи, по лужам теплым одна шагаю. Лицо подставлю дождю навстречу. Сегодня август, а сердце в мае.